Вот заказчики, да, некоторые идут по минимальной цене. Они ищут подешевле, как бы хотят по... Вот разговаривал, она говорит, мы материала купили на 200 тысяч. Рассчитываем также и на работу. Понимаете? А по работе получается минимум 600. Они ищут подешевле. Но они не хотят плохо, понимаете? Они хотят качественно. Они хотят инстаграмную картинку получить. Заказчики должны понимать, не будет по минимальной цене инстаграмных видеороликов. Понимаете? Если вы берете минимум, то не нужно нос свой задирать и требовать максимум.